Всем привет, ребята, с вами я, Майнкрафтер Шоу, и сегодня я играю в Super Beach House Tycoon. Это я тут смотрел, короче, как там мультики про танки Home Animations, ну то есть Home Animator. А кстати, я за кадром успел все тут подготовить, как там. Как там у ФФГ ТВ вы все это видели, но у меня пока 0 робаксов, я не могу донатить. Даже что мне делать? Пока что там поиграюсь. Ой, подождите. Опа, а теперь назад. Ну что ж, теперь тропа средних уток и Small Box Trapper. Ну, давайте пока это. А, так он 680. Вот тогда. Ну что ж, пока что за эти чинчики. Очки. Тысячи. У меня чинчиков не хватает. Что ж. Что ж теперь? Теперь куда? А, да. Так, ну что, второй этаж будет? Подождите. Небольшое украшение стен. Living room table. Shit. Хе-хе. Все, у меня уже деньги кончились. Только 9. Давайте пока поиграемся тут, чтобы нахапить как можно больше.
понял, зачем я выпал. Все. Теперь нам нужно скоро купить улучшитель. Что за звук был? Блин, ски. Потом досмотрю. Доел этот звук уже. О, сразу щит. Ребят, если что, я все играю с телефона. Не из хампуктера, а из телефона. Нет? Блин. Не хватает. Не буду я ничего тратить. Просто буду стоять. Ребят, когда будет, как там, тут 800, для вас секунда, для меня вечность. Оп. А, кстати, ребят, все, тут. Давайте подождем, пока будет 1000. Птицы орут. Веселая музыка. А, кстати, уже 1000. Теперь погнали. Нет, подождите. Опа! Все. Ребят, я тут заберу. Теперь дальше прокатимся сейчас. Ух, долетел. Ой. Ребят, а что если... Ко мне пришла сейчас такая идея, а что если я подожду, пока будет там алям? Целый миллион. Как вам такая идея? Ну, думаю, что вы сейчас все понапишите да. Ну, и пока что этот ролик не выйдет, пока я его как-то не опубликую. И это сейчас, короче, как-то выходит пораньше, чем сейчас. Ну, то есть, как там... Ок, ребят. Я не знаю, тут уже 1000. Для вас 1 секунда, а для меня вечность.
Нурбек! Ага, ща я буду на первом месте.